Ё-моё, заколебали эти банки звонить. А тут видео, если пишется, потом прерывается, оно по-новому приходится в видеоредакторе склеивать их. Ладно, едем дальше. Фига там провалился. Так, тут-то мы не заедем, полюбас. Прямой-то не тянет. Надо попробовать как-то на пупок-то все-таки заехать. Кто-то его походу брал уже. Не, камни, даже пытаться не будем. Что это такое? Намет какой-то мощный. Нифига себе. Кто-то, видимо, что-то взлететь пытался. Космос, видимо, блин. Тут повзрываем. Что-то синий-то тоже раскатался, нормально стал кататься, подрявкивать. Он как-то не так громко, но тяга такая же. То, что тут ремень, короче, стоит, из-за этого может быть. Он как бы плоховато подхватывает. Надо, кстати, найти дорогу хоть домой. Вот она, по-моему. Да, поехали, протопчем-ка ее. Я здесь уже топтал. Давненько, правда, уже. Снегу-то вообще шикарно много. Походу деды тут вообще не катаются. Один-то умер, блин. Другой фиг его знает где. Так, ручеек, опасность. Еще один ручеек, опасность. Так. Кто там на лыжах тут ходит? Сейчас посмотрим, там завалило переезд, нет наш.
нету переезда. Эх. Блин, придется туда долбить, искать дорогу туда. Фух. Ладно, разворачиваюсь потихоньку. Где-то надо искать выезд, я тут не знаю где. Ё-моё, тут тоже этот бруствер. Ё-моё. Ладно, поехали направо. Что делать? Опять же метод называется: не хочешь копать, съезди обратно. Извиняюсь, ну а что поделать, сопли. И останавливаться надо вот так вот на холостых, чтобы сзади он не создал буртик, когда зарывался. Так, дорогу надо сейчас искать. Впереди уже вижу бруствер. Так, налево. Так, что-то надо кончать, да? Так, где-то здесь надо налево. Не пошла моща. Речка, речечка моя.
вот эта лужица. Ее я знаю. На баке на ней сидел. Здрасте. Фу. Так, надо отдохнуть немножко. Фу. 11 минут 53 секунды. О! Так, ладно, сейчас уже бесполезно снимать, уже темно скоро будет. Но я так думаю, день сегодня еще не заканчивается. Смотрите дальше, продолжение следует.